И как же просто дальше жить, и чтоб не огорчаться? Нет, нет, так не может долго продолжаться. Мне нужно думать дальше, с собой разобраться, добиться цели, быть уверенным в себе, идти к вершине желаний и навстречу к судьбе. Да, я знаю, что это будет нелегко, с моей мечтой разбитой будет очень тяжело. Я буду мимо проходить, я разбивая себе грады за спиной моей. Не хочу, чтобы были раны. Взгляни на небо, посмотри, как плывут облака.